У Слов'янську до переїзду за старою адресою готуються мешканці мікрорайону Целінний. Чудова родина сухопарових, батьки близнюків та маленької Анжели. Мріють про входини вже на різдво 2015 року. Але там як Бог розпорядиться, адже складнощі будівництва нормальне явище. Скільки дітей в сім'ї? Троє. Коли пострадав будинок? і наскільки сильно? Передавство. То есть в, послед... в первый день мира, так сказать. Да. да. Угу. Когда да, никого да. уже не было в городе, то даже последний артобстрел был. Вы в этот день где находились? Ну, буквально часто в разнице мы пошли покушать. И когда пришли после... <кười> <кười> бомбежки, тут уже ничуть ничего, ничего не было. Когда увидели дом или остатки дома, какие эмоции и, и что конкретно увидели? Ну... Увидели то, что дом горит, все горит, то, что там и одежда была, и игрушки, и мебель, ну все было, что в доме находилось, и оде... в основном одежда. То, что в чем вышли покушать, тем и ушли. То, что думали, что там ну, пол угла не будет, пол дома не будет, ну не весь сгорит там и разбомбит его. Жена пришла, расплакалась в шоке, полезла сразу в истерику тушить его. Ну там уже нереально ничего спасти, то, что он все сгорело. Сейчас я смотрю, вы немножко находите уже силы улыбаться, какие-то эмоции более позитивные да. появились. Благодаря чему вижу дом на фоне, значит, уже есть что-то, какая-то перспектива. Ну, благодаря то, что доброе помогает э, на мира. Пастор Петр помогал. Многие волонтеры приезжали, помогали. Я так понимаю, раньше вы не были знакомы с хозяевами этого дома. Нет, совершенно. То есть как поз... вы познакомились? А, ну, по. Познакомился не я, а мой отец. Они приехали с фондом осматривать поврежденные населенки дома, увидели вот семью, разрушение, как бы вот начали завязалось, как бы то есть выделились финансы, люди отозвались, приезжали волонтеры, разобрались здесь завала, здесь были просто ужасные завалы, просто одна стена стояла с саманом. Вот, а каким образом появились волонтеры, Люди, которые ну, после, готовы помочь. По, по, после того, как все кончилось славянские, приехали волонтеры с разных мест Украины. То есть, к примеру, э, приехали с Киева, с Очень-очень Зап... много людей с Ровенской области. Просто у нас уже в ЦИК приехала и помогло людям здесь, ну, не знаю, больше 200. Но я даже считать не буду. Много волонтеров приехало. Вот, и привозили и продукты, и вещи, и средства. И волонтеры сами приехали. Еще, то есть э, был случай, что волонтеры с ровно приехали на своем транспорте, их даже кормить не нужно было, они отстроили несколько крыш, несколько домов и уехали. Вот, то есть люди отзываются, люди как бы говорят, мы готовы отдавать свои финансы, мы готовы вложить сюда средства, силы, лишь бы не было войны, был мир. Как бы, вот. И как бы, вот этот проект, это финансы идут из христианского ассоциации маны есть такой фонд. А вот, э, приехал один из его лидеров, так сказать, это кучер Галина Юрьевна, и вот она увидела горе, как бы, и сказала, что мы поможем, вот, как бы, и выделили средства, мы здесь все разобрали, залили фундамент и построили, то есть, это с киевскими партнерами мы нашли, как бы, общий язык, они нам помогли обучиться сделать этот каркасный дом, и мы тут уже со своими, так сказать, добавлениями, вот уже вот. В чем сложность вот. и прелесть этих, этих проектов? Это по сути 3D пазл, в котором можно жить в комфортных условиях. Ну, как бы, во всем мире это распространено, особенно сложно, особенно это строится в таких условиях, когда нет возможности заливать, там, скажем, тот же бетон. Там Канада или Север, то есть России, то есть его. Этот дом можно конструировать в любой погоде. Это раз. Во вторых, он очень энергоемный. Здесь в стенах заложено минвато. Утеплитель, плюс это паробарьер, снаружи идет ветробарьер. То есть, по сути, люди делают себе просто теплые полы, им хватает отопления. Здесь не помню сколько, но он экономичный, во-первых, по отоплению. И он быстровозводимый. А То насколько есть... он прочный? Ну, если будет торнадо, конечно, его снесет. Вот, а так, как обычный кирпичный дом. Понятно. Скажите мне, насколько сдружились уже с хозяевами дома и когда планируете сдаваться, так сказать, красную ленту перерезать? Красную ленту не знаю, где-то еще, может, недели-две. Mm -hmm. вот. Но от силы месяц, я думаю, что не больше месяца и думаю, дом закончим. Сколько здесь будет комнат? Какие условия? Насколько они вас радуют? Ну, комнаты будут такие же, какие были раньше, ну, по тому же плану. Что старый был. Единственное, что увеличилась, это кухня, чем нам была рада. И расширились детские две. По одной девочке больше стало его пацанов. Как зовут ребята и сколько им лет? хлопцам по 9 лет, Саша и Женя, а Анжелочке 2,5 года. Сегодня ваш муж сказал о том, что раньше жена крутилась на 2 на 2 метра, а теперь будет больше владений, так сказать, у хозяйки. И в чем, как, каким уже видите, какую уже видите будущую кухню, что будет в ней и каким видите будущее в этой кухне и в этом доме? Э, ну вот раньше вот как раз здесь, где граница гипсокартона, была стена. То есть это была отдельная зала, там была кухонька, вход с улицы, ну, с коридора с улицы. Ну вот теперь объединили нам. Теперь будет у нас большая ну, гостиная, столовая. То есть, вот в таком плане, то есть здесь будут кухонная зона, а здесь будет уже можно принять гостей. Вы ну, верили в то, что такое возможно? Вообще Честно? большое масштабное строительство. Честно, нет. Мы надеялись, что нам хотя бы помогут разрести мусор, и может быть из остатков кирпича выложить стены. Вот на это мы как бы ну, надеялись. Рассчитывали. То, что будет вот в таком плане, дом готовый с окнами, с дверями и всеми делами, конечно, нет. Как много людей приобщилось уже к строительству и какие структуры, организации, фонды? Ой, и чешские, и польские были, и из Германии приезжали люди, и даже приезжало два американца, смотрели, помогали. В основном Молдавии, поляки, в основном они помогают. Какие усилия вложили эти люди и какие усилия вложил папа? Папа, наверное, рисовал проект, да? Не, nee, проект я не рисовал, составляли совместно с церковью. Проект, как что лучше будет, и экономичнее, mm -hmm. и теплее, чтобы меньше обходилось, и безопасно mm -hmm. было. Ну, а так, в основном, постоянно здесь я помогаю волонтерам. Mm -hmm. Что там, может, что-то инструмента или еще что-то надо такого. Mm -hmm. Ну, так, материал, работу, все, что волонтеры делают. Mm -hmm. Вы хотя бы по слухам понимаете, во сколько это обошлось все? Я просто не могу представить, насколько. То, что это строится по канадской технологии, а если по канадской, это за рубежа, наверное, намного дороже. Я так понимаю, благодарности вашей просто нет предела? Нет. То, что дом возвели не только как для себя, но и для детей, то, что им расти и жить в этом доме. Тот пример, который показали для вас волонтеры и помощники, спонтанно нагрянувшие, да, он вас на что-то вдохновляет? Да, что надо помогать друг другу. Без, если друг другу ничего не помогать, мы же так и они ничего не будет нигде строиться. Те люди, которые присоединяются к проекту, это в основном это люди доброй воли? Это, вот этот проект, это полностью волонтерский проект. Как именно эта семья попала в проект? По воле Божьей, по-другому не скажу. Что срослось? Судьба? Да их, да, их увидели одни, потом увидели другие, потом увидели третьи. Все захотели помочь. Они захотели, потом сказали, вот, может быть, лучше мы, ну, давайте вы, мы возьмем другой дом, то есть вот, вот так вот. В перспективе есть еще адреса? Так, да, ми вже делаем несколько адресов. Какие, если не, возможно? Не, не именно в такій технології. мы делаем діємо 18, повністю дом згорівший. сейчас зараз э, Нарське 42, вже заканчиваємо э, 50, п'ятдесяти на Сілізньовці. Після тривалого періоду важкої праці команда будівельників вже майже готова здавати перший сендвічний будинок у мікрорайоні Целінний. Хто іще потрапить у проект, залежатиме від умов життя родини. Та наявності волонтерів для допомоги. Втім, настрій у кураторів проекту позитивний і готовність допомагати стовідсоткова. Отже, дуже хочеться сподіватися, що біда усіх слов'янців, які залишилися цього літа без даху над головою, вирішиться вже навесні весні 2015 року, і життя назавжди повернеться до мирного русла.